Ударь меня. Смелее. Что это было? Демонстрация? Удар? Эмоция рождает. Давай еще раз. О, это уже лучше. Какое у тебя возникло чувство? Привет, друзья! Сегодня я продолжу рассказ о легендарном Брюсе Ли, благодаря которому мир боевых искусств определенно вышел на новый уровень, хотя некоторые люди на планете не хотят этого осознавать до сих пор, неся порой полнейший бред. Но сегодняшний выпуск не об этом, а о том, как Брюс Ли переосмыслил и усовершенствовал свою философию ведения боя и тренировочные методики, и что для этого он делал. Ну а если вас интересует вопрос касательно вклада Брюса Ли в сегодняшнем мире боевых искусств, в частности ММА, пишите в комментариях под видео, и я постараюсь как можно подробнее подготовить для вас выпуск об этом. Но перед тем как начать, рекомендую, кто не видел предыдущий выпуск, ознакомиться с ним, чтобы не возникало дополнительных вопросов, так как в этом выпуске мы кратко коснемся известных нам моментов для понимания всей картины целиком. Ссылка на предыдущий выпуск будет в описании под этим видео. Итак, начинаем. В начале 60-х годов Брюс Ли и Линда перебираются в Окленд, в дом своего друга и соратника Джеймса Ли. Жена Джеймса умерла от рака, оставив его с сыном и дочерью. Скоро они все станут одной дружной большой семьей. Взъерошенный мужчина с железным рукопожатием Джеймс Ли был 20 годами старше Брюса. Некогда чемпион штата по тяжелой атлетике, боксер-любитель и обладатель коричневого пояса дзюдо. Он сейчас работал сварщиком, а в свободное время преподавал кунг-фу. И его можно было назвать одним из немногих людей в Соединенных Штатах, имевших хоть какое-то понятие о китайских боевых искусствах. Он годами преподавал традиционную форму кунг-фу, но скоро его перестали удовлетворять застывшие стереотипы и слабое внимание, уделяемое практической стороне, и он изобрел свой неформальный стиль. Естественно, Джеймс сразу же смог оценить по достоинству то, что предлагал Брюс Ли. Позже он скажет, что за короткое время с Брюсом он научился большему, чем за всю свою жизнь. Ведь Брюс Ли учил не устаревшей рутине, а конкретным действиям самозащиты в непредсказуемой обстановке. Джеймс Ли и Брюс Ли стали партнерами и открыли филиал института Гунфу на Бродвее в Окленде. А вначале у них было немного учеников. Чтобы все понимали, ни одна из школ Брюса Ли не планировалась как прибыльное коммерческое предприятие. Он просто никогда не думал о том, чтобы привлечь туда выгодных клиентов. Единственное, что потребовалось Брюсу от своих учеников, это желание и способность к обучению. И ему не нужны были случайные люди. Брюс Ли предлагал индивидуальный подход к каждому из учеников. Он не признавал демонстрацию движений перед шеренгой зрителей. Брюсу было необходимо понять сильные и слабые стороны каждого ученика, его амбиции и характер. Каждый из учеников должен был продвигаться своим собственным путем. Ли старался объяснить, что знание техники – это только начало кунг-фу, и что для полного овладения этим искусством следует проникнуть в его дух. Поэтому он отказывался обучать людей готовыми рецептами, а призывал их постоянной алертности, вдохновлял на поиск своих собственных решений проблем. На первых порах Брюс Ли преуспевал в своем намерении избегать конфликтов того сорта, которые возникли у него в гонконгских школах кунг-фу. Правило номер 9 его института призывало не распространяться о методиках и достижениях института в присутствии представителей других кунг-фу школ, дабы не возбуждать чувство соперничества. Но по иронии судьбы, первые беспокойства начались в 1965 году из-за инструктора кунг-фу из Сан-Франциско. А Вон Джек Ман недавно прибыл из Гонконга, чтобы открыть свою школу в Штатах. Желая сделать себе имя, он послал Брюсу письменное приглашение на бой, с условием, что проигравший должен будет закрыть свою школу. За этим вызовом крылось традиционное недовольство мастеров боевых искусств, официальная версия которого гласила: Брюс Ли разглашает их тайны европейцам, имеющим преимущество в росте и силе перед китайцами. Но на самом деле за этим крылась другая причина, о которой я детально рассказывал в своем предыдущем выпуске о бое Брюса Ли с Вон Джек Маном. И если не видели, советую посмотреть, все станет на свои места, ссылка будет в описании под видео. Теперь давайте немного освежим свои воспоминания, так как это важно. Ведь после этого поединка Брюс Ли навсегда пересмотрит свою технику боя и тренировок. Вон Джек Ман, как мы уже с вами знаем, появился в назначенном месте с несколькими своими коллегами. На месте был прочитан целый список правил, никаких ударов пальцами в глаза, ногой в пах и так далее.
Брюс пришел в бешенство от всего этого и настолько загорелся желанием поскорее вступить в бой, что Вонг дрогнулся и решил предложить более формальный спарринговый матч для решения вопроса. Но Брюс и слушать об этом не пожелал, и Вонгу пришлось согласиться на первоначальные условия, чтобы не ударить лицом в грязь перед коллегами. По рассказам свидетелей, бой прошел быстро, гладко и эффективно. После энергичного обмена ударами Вонг бросился на утек, а его секунданты сделали попытку заступиться, но были перехвачены Джеймсом Ли. Брюс Ли бежал за Вонгом, лупя его по голове и спине, но ему никак не удавалось нанести завершающий удар. Брюс позже расскажет Дэну Иносанто следующее. «Я преследовал его как дурак, колотил по голове и спине. У меня кулаки опухли из-за этой твердой башки. Затем я сделал то, чего никогда не делал раньше. Обхватил его шею рукой и хорошенько врезал ногой под зад. Он растянулся на пол, а я продолжал лупить его, пока он не перестал сопротивляться. Я так устал, что с трудом наносил удары». Далее Брюс приказал делегации убираться с миром, и те ушли, не ответив ни слова. После этого Брюс исчез на какое-то время. Линда отыскала Брюса, остывшего после драки, на заднем крыльце. Он никак не был похож на счастливого победителя. Брюс был недоволен тем обстоятельством, что вместо нескольких секунд ему потребовалось потратить на бой целых 3 минуты. Он должен был взглянуть в лицо правде и понять, что находился отнюдь не в лучшей форме. Публично Брюс Ли не признавал за собой никаких недостатков, но наедине с самим собой он был безжалостно самокритичен. В результате этого боя Брюс начал пересматривать как свои боевые, так и тренировочные методики. Возвращаясь к традиционным стилям и к своим собственным приемам, он понял, что любое боевое искусство в основе своей несовершенно. Так все же, что нужно обрести человеку, чтобы вырваться из границ любого боевого искусства? Вот тот самый вопрос, который стал отныне терзать Брюса Ли. Прислушавшись к советам Джеймса, Брюс Ли стал очень серьезно заниматься своей физической подготовкой. Каждое утро он начинал с пробежки в несколько миль, а в этом ему составлял компанию Бобо, немецкий дог, названный так в честь любимой овчарки маленького Брюса. Бег для Брюса был средством медитации и возможностью воспринять жизнь как поток. Дома, машины, деревья проплывали мимо Брюса параллельно с мыслями, чувствами и ощущениями. После ланча Брюса ждала новая пробежка или упражнение на велотренажере. Большое внимание уделялось укреплению мышц живота. Для этих упражнений применялся проверенный боксерский способ. Тяжелый набивной мяч бросали на середину живота. Выполнялись также приседания и подъемы вытянутых ног. Новый подход к собственной форме не оставлял места для критики старой гвардии. Джеймс также убедил Брюса заниматься с тяжестями. Вначале Брюс тренировал только руки, но когда он увидел, как мышечная сила влияет на скорость, он купил себе полный набор для тяжелой атлетики и стал наращивать мышцы. Он также стал экспериментировать с напитками с высоким содержанием протеина для быстрого увеличения массы тела. Он употреблял их, приправляя экстрактом женьшеня и большим количеством витаминов. И если Брюс начинал действовать, то уже посвящал себя этому без остатка. В его рабочем дневнике были перечислены все упражнения и количество повторений, которые он должен был выполнить в течение дня. Напротив некоторых упражнений стояла пометка БКР, что очевидно означало бесконечное количество раз. Он всегда продолжал сколько мог выдержать, а затем продолжал еще. Даже не занимаясь гимнастикой, Брюс тренировался тем или иным способом. В 1950 году каждый паренек регулярно вырезал купоны из газет, чтобы отослать их по указанному адресу и получить подобные инструкции по методике культуризма, известно как динамическое напряжение. Чарльз Атлас создал империю почтовых заказов, обещая 100-фунтовым слабакам программу, благодаря которой они смогут намылить шеи задиром. Динамическое напряжение на деле было ничем иным, как системой упражнений, известной как изометрия. Она основывалась на том, что одна группа мышц работала против другой. Так, например, нужно было взять руки в замок перед собой и пытаться развести их, не опуская, или бороться с неподъемным весом. Когда Брюс Ли был вовлечен с кем-нибудь в случайный разговор, он каждый раз пытался прислониться к стене и изо всех сил нажать на нее кончиками пальца, вливая энергию в трицепсы. Брюс утилизировал все, что мог. Он отрабатывал силу удара, колотя ногой по деревьям, пока с них не начинала слазить кора. Вырабатывал точность, боксируя с кусками мусора, поднятого порывом ветра. И если он не находил необходимого тренировочного оборудования, то изобретал его сам или использовал Джеймса Ли как сварщика, чтобы тот помог ему превратить проект в жизнь. Зайдите в хорошо оборудованную школу боевых искусств, и вы обнаружите там огромное количество разнообразнейших приспособлений.
Там вы увидите тяжелую боксерскую грушу для выработки силы удара и пружинную грушу, которая отскакивает назад только в том случае, если удар нанесен точно по прямой линии, и тренерские перчатки для того, чтобы набивать точный и сильный удар. Вы также сможете обнаружить надувные щиты, позволяющие судить о глубине погружения ноги или для тренировки ударов на ходу. И почти наверняка вы найдете там колесо с приводом для улучшения растяжки. Все типы такого оборудования были собраны в гараже у Джеймса Ли. И какие бы сложные аппараты ни были изобретены в те времена, Брюс все равно находил пути их усовершенствования. Деревянные манекены Винчунь были теперь снабжены головой на пружине. Боксерские груши установлены на пружинные платформы так, что теперь невозможно было предугадать их траекторию. Другие груши были великанского размера, так что необходимо было приложить особые усилия, чтобы заставить их зашевельнуться. Брюс также старался извлечь из оборудования дополнительную пользу, затрачивая избыточную энергию при работе с ним. Он колотил тяжелую грушу отнюдь не пассивно, а представлял при этом своего потенциального соперника. Он нырял и уклонялся, делал сложные выпады и наносил удары по самым болезненным точкам. Он считал, что самым ценным в тренировке является спарринг с плохо координированным и нетренированным соперником, так как тот усложняет положение своей полной непредсказуемостью. Благодаря такой комбинации методов вырабатывалась сила, выносливость, гибкость и реакция. А спарринг был необходим, чтобы найти самый короткий путь кулака к цели. Брюс всегда пытался внести в тренировки дополнительный элемент. Хотя он прекрасно осознавал, что победу обеспечивает не только сила и напор, но также и точный расчет и способность расслабиться. Дух, в котором все это происходит, не менее важен, чем техника, и требует отдачи всех психических и эмоциональных сил. Секрет эмоционального содержания заключался в целенаправленно контролируемой злости. Однажды, демонстрируя таки движения, неудовлетворенный Брюс вдруг не сильно ударил его ладонью по лицу. Глаза таки сузились, и, забыв, что перед ним стоит Брюс, он угрожающе двинулся вперед. «Да!» – воскликнул Брюс, смеясь. «Именно этого я и хотел!» Брюс шел на все, чтобы суметь привнести в тренировки такие эмоции, как злость и страх. Именно эти чувства рождаются во время поединка, и при этом боец должен уметь контролировать себя и выбирать оптимальный ход развития поединка. Вскоре Брюс развил в себе такую мощь, что смог тренироваться в полную силу только на деревянном манекене. Слишком опасно стало отрабатывать приемы на живом человеке. Любой из учеников, держащий для Брюса щит, обычно валился на спину после нескольких ударов Брюса. Как-то один из посетителей решил подержать тренерскую перчатку, чтобы Брюс отработал на ней удары. Дело закончилось выбитым плечом гостя. И все равно сила, которую теперь мог направлять в своей школе Брюс, была не только результатом спортивных тренировок и закалки мышц. Она возникла благодаря регулярным периодам медитации. Ее источником была энергия Ци. Брюс Ли обычно говорил о медитации гораздо меньше, чем о боях, но в его распорядке дня всегда на первом месте стоял пункт медитация и психотренинг. В такие часы он обычно сидел, концентрируясь на своем теле, успокоив свой разум и позволив своим чувствам воспринимать все происходящее вокруг. Воспользовавшись дзенским изречением, можно сказать, что он опустошал свою чашу, чтобы она наполнялась вновь. Однажды вечером, после долгого дня обучения и тренировок, Брюс и Линда отправились обедать в ресторан Сан-Франциско. После того, как их усадили за столик, взгляд Брюса обратился к противоположному концу зала. Ему показалось, что он узнал одного из официантов. Ощутив на себе пристальный взгляд, человек поднял голову. Его глаза расширились, а чай, который он наливал в чашку клиенту, стал литься мимо. Официантом был Вон Джек Ман. И на этой ноте, ребята, если вам понравилось видео, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии и поделитесь этим видео с друзьями, кому оно может быть полезным. И если вы хотите, чтобы я продолжил выпуски о Брюсе Ли, пишите в комментариях под видео, и я обязательно сделаю. До скорых встреч, берегите себя, увидимся.